И всем привет! С вами Шанзай Channel. И сегодня я вам покажу, как сделать камин в Майнкрафте. Вот так мы ставим вот так блоки. Ой, нет, не так. На одну дальше. Вот так. И тут адский камень. Вот тут и вот тут мы ставим раздатчики тоже. Делаем вот такую полоску. Вот. Так, мы берем кнопку. Ставим их с двух сторон. Вот так делаем и ставим корпоратор. Включаем его. И вот тут ставим корпоратор. Потом делаем вот так. Берем железную решетку и так тут закрываем. И ставим вот здесь кнопку. Потом берем зажигалки и ложим их в раздатчики. Потом берем колбы с водой, взрывающиеся именно. И еще одну колбу с водой. Хотим включить, нажимаем эти две кнопки. Если хотим выключить, нажимаем на эту кнопку. И на этом, дорогие друзья, мы заканчиваем. Всем удачи, до новых встреч, всем пока!